Всем привет! Вот хочу сегодня представить столик такой для ремонта миниатюрный. Самая минимальная комплектация, что может быть, это вот 4 ноги, 4 упорных ноги. Все это самый минимум, что может быть. Тем не менее, этого вполне достаточно, чтобы отработать, поставить дверь, капот, багажник. Подъем достаточно большой ноги. Считаю, вполне достаточно этого подъема. Ноги все легко задвигаются. Ширина стола в сложном положении 60 сантиметров, то есть по 30 выдвигается, больше метра получается. Такой столик. Больше мне, так скажем, о нем сказать нечего. Все остальное, конструкцию увидите в других комплектациях. То есть вот такой минимум. Самый минимум. Спасибо всем за внимание. Перейдем сейчас к другой комплектации стола и уже интересно. Хочу сейчас поговорить о стандартной комплектации. То есть стандарт, там было, так скажем, минимум, это стандарт. То есть оптимальный вариант для мастера. Все в ней есть. Разделяется он. То же самое, все очень легко. За счет центральной стойки увеличилась жесткость. То есть при раздвижении кто не переламывается, не перекашивается. Я считаю, отличительная черта столов. То есть раздвигается, собирается. И по поводу самой стойки. Стойка уже частично изогнутая, но выдвигается она за счет трубы. То есть сделана труба, достаточно высоко тоже поднимается. Плюс ко всему можно регулировать саму эту лапу. То есть также приподнимать. У нее вылет небольшой, то есть приподнимается она не так много, но тем не менее можно подкорректировать, подогнуть где надо. То есть такая модель. Все ноги достаточно хорошо ходят, покрыт стол порошковой краской, то есть износа и удароустойчивая эта краска. Все достаточно хорошо поворачивается, разворачивается. Так, комплектуется этот стол еще лапами-корпушами. Эти убираются лапы. И ставятся вот такие 4 лапы-корпуши для капота. Достаточно. Или где-то дверь. Все это можно убрать легко. И поменять. Зафиксировали либо тут можно таким образом приподняли, зажали. Все эти затянули, стол стоит жестко достаточно и устойчиво. Стол этот может также укомплектовать 4 ремнями. Такие ремни для стяжки. Не вопрос, желание можно комплектовать. Вот, об этой комплектации, так скажем, все. Сейчас перейдем к третьей комплектации максимум, люкс, как угодно. Чем она отличается? Это, в принципе, единственное, только верхними лапами. То есть стойки все эти остаются на месте.
Теперь другие стоечки. Ставим теперь вот такие. Теперь ставим вот такие. То есть всем понятно, принцип тот же самый работает, но есть немножечко отличий. Помимо того, что выдвигаются сами лапы здесь, ноги, да? Здесь еще выдвигаются сами лапы. Выдвигаются здесь сами лапы. Можно передвигать на нужную длину. Удобно при корректировке. Подняли когда. Видно, что немножечко не хватает высоты, либо сдвинуть. И неудобно всегда лапами бывает сдвигать. То есть здесь можно легко повернуть ее, откорректировать как нам надо. Либо так. И опять-таки здесь еще есть по высоте подъем. То есть закрутили, все жестко установили. Работаем. При необходимости что можно сделать? Бывают такие вещи. Можно просто перекинуть лапу. И уже это сюда переставляется. Она уже укороченный вариант. То есть плюс сюда идет еще насадка. И как опция уже идет крепление капота по штатным местам. То есть вместо вот этого уже вставляется такая вещь. Такой вариант стола. Уже максимальная комплектация. Тут можно фантазировать как угодно. То есть стол полностью трансформируется кому как удобно. По высоте, по наклону, по изгибу, все что угодно. С этим столом можно делать. Все легко делается, все сгибается, ложится. Вот такой стол. То есть это уже как идет максимально люксовая, так скажем, комплектация. При желании, при необходимости можно как еще отработать? Отработать 2-4. Не во что упереться. Можно что-то вытащить. Все разобрать. Все вставляется быстро. Бывает упор работает, да? Можно упереть сюда уже крючок и уже отрабатывать. То есть поставить сюда, можно 4 поставить, 4 даже не получится, 2, потому что 2 заберется. Вот таким образом. Так, второй. Бывает, что надобности в столе нет, и поэтому он стоит где-то в углу. Легко можно сложить. Можно сложить, поставить. Все, будет стоять у вас и пылиться, так скажем, до того момента, когда он не понадобится. Что можно еще с ним сделать в тот период времени, когда основного применения его нет? Сейчас покажу. Частично можно его использовать, разобрать и использовать уже как упор. То есть части стола можно уже применять как упор. Сейчас я покажу, что это. Сейчас мы его разберем. Разбирается легко, достаточно.
Теперь уже вытаскиваем ножки. Что еще можно сделать? Для этого его надо полностью разобрать. Надо быть вот эта центральная часть. Надо быть нам вот эта часть. Тут пока сейчас покажу, как можно сделать упор. Упор для чего? Для крышки багажника, для работы в дверях, открывая заднюю дверь, пятую, то есть можно работать. Пока нам понадобятся эти две части стола. Вот эти сейчас покажу. Чтобы сделать упор, стойку вставляем. Вот уже у нас получился упор. Можно уже поставить, подпереть, или еще по высоте поднять. Уже высота получается. Если этого мало, покажу, что можно еще сделать. Можно взять вот эту стоечку сюда, ставить, нарастить уже, ставить уже вот эту часть. Вот, и уже можно ставить вот эту часть. Вот. Уже получается вот такой длины упор. То есть что угодно можно ставить, подпирать. Что можно еще с ней сделать? Можно вытащить эту часть. И использовать ее уже вот именно как подвес. Подвешивать крючками либо капот, ставить сюда крючок, отрабатывать, либо через заднюю дверь по крыше подвешивается. И она также регулируется. Надо пошире поставить, пошире. Подвесили цепями, либо здесь подвесили. И прорабатываем. Вот такой вот получился столик. Кому интересно, пишите. Всем пока, до новых встреч.